ой, какая-то русская подруга у него, на ней жениться собирается. She's amazingly talented at spending money very quickly. Вы русская, да, муж американец. Я говорю, да, американец. Он на меня смотрит, говорит, не повезло. Not competitive with the man. Всем привет, вы на канале Олеся Винклер, и сегодня у нас новое видео. Любовь русско-американский. Любовь и отношения в русско-американской семье. Поехали! Думала ли я когда-нибудь, что я выйду замуж за американца? Да нет, никогда. Я даже в 16 лет ездила в Америку по программе обмена от моей гимназии, и, честно говоря, мне там ничего не понравилось. Я попала в не очень такую общительную семью, мне нравилось, где мы жили, и школа толком мне нравилась, то есть вот такой мечты выйти замуж, тем более за американца, у меня не было. Not necessarily, but I'm a international person, you know, and I've lived and worked in a lot of places. Since I worked in Central and Eastern Europe, beginning in 2010, it was no surprise to me that I ended up with a Russian wife. Было сразу понятно, что он не классический американец, в том смысле, что он много где жил до этого, у него особый кругозор, особое мировоззрение, поэтому мне с ним очень интересно. Russian women are great, and I found a fantastic Я one. думаю, что в среднем американский мужчина отличается в хорошем смысле практичностью, такой основательностью и, может быть, вот консервативностью, я бы даже сказала, в смысле семьи. То есть, если американец хочет создать семью, я думаю, что он положит на это все свои силы, он будет очень заботиться о своей семье. Вот американцы про это. Если вы ищете в браке вот каких-то постоянных, может быть, взрывов эмоций, да, если вам нужен очень такой романтичный мужчина, который, не знаю, может быть, как итальянец будет для вас там петь серенаду под окном, или как грузин или армянин будут для вас там цветы с самолета сбрасывать. Я думаю, что вот это не про американцев. Если для вас важен партнер, который будет вас одновременно и любить, и уважать все ваши интересы, я думаю, что американец – это хороший вариант. Well, you know, there's a saying that the Russian women use, that they let a man be a man. I think it's true. Russian woman is very feminine. She's strong and smart without being too overpowering, and really giving the man his space and also the respect for the man. To be a man and make decisions. With a great Russian woman, it's an amazing balance between being strong and having their own act together, but also letting the man make decisions sometimes, you know, be in charge, to stroke the man's ego to some degree, and I think it's great. Not competitive with the man, or not challenging the man and trusting the man in his decision making and being himself. Помню ли я, как мы познакомились с моим мужем? Ну, честно говоря, я вот не обратила сразу внимания вот на моего будущего спутника. I completely remember how I met Olesya, like it was yesterday. We were both working for PwC. I was in charge of business development for Central and Eastern Europe. Olesya was corporate communications manager for PwC Russia. We met at a corporate technology event, launch of the tech center at Red October complex in Moscow. It was a really cool party, and then I met Olesya. I liked her immediately. A good sense of humor, great smile. Sometimes you meet a Russian woman who's beautiful, but you get this kind of you get this difficulty connecting. No, she connected very easily, and she has a great personality. Действительно, было мероприятие по бизнесу, которое я организовывала, поэтому я была очень занята на этом мероприятии. Там был один американец, для которого я делала интервью, поэтому я была в большей степени все время рядом с ним. Я его подводила к разным людям, а одновременно вот параллельно были какие-то люди на мероприятии, которые также знали этого спикера. Мы с ними общались как-то так неформально, смеялись. И вот все. И только через примерно, наверное, неделю после этого мероприятия я вдруг получила письмо по e-mail вот от этого мужчины, где просто он мне написал, что вот было очень приятно с вами познакомиться, очень классно проведено мероприятие, а между прочим, я буду в Москве там через неделю и приглашаю вас на кофе, если вы желаете. И я еще подумала, ну надо же, так интересно, а может быть по работе там что-то. Ну, в общем, я была такая простушка, лохушка, и вообще даже ничего не поняла. Even though people are people, the mentalities are very different. I do think the politics make it difficult. You need to focus on the family and being good people, good to each other, and not get caught up
in the politics. It is a challenge to separate that because the political situation is so difficult. Честно скажу, у меня даже был момент, когда я просто даже злилась на своего мужа. Вот я читала новости и просто злилась, что вот почему американцы все это делают и почему они так себя ведут. В какой-то момент я поняла, что нет, ну я не права, все же я живу с человеком, да, он американец, но он просто хороший человек. Постепенно я просто вот разъединила. Хорошо, вот это есть политика, а это есть мой муж, моя семья. У нас все хорошо, спокойно, он адекватный человек. Since I met Olesya and then since we've been engaged, married and living together, it's gotten even more difficult. But we managed to channel it and separate out the politics. Я до сих пор помню историю, когда я ездила в иммиграционные центры где-то в Подмосковье для того, чтобы подать документы на российское гражданство Софии, и там рядом с этим центром находится несколько постов охраны, и вот я подхожу к очередному охраннику, он смотрит на мои документы, такой, ага, вы русская, да, муж американец, я говорю, да, американец, он на меня смотрит, говорит, не повезло. Я говорю, ну, как бы он американец, но человек на самом деле хороший. И дальше пошла. I don't find much strange or unusual, but there are things about the Russian culture where there's this noteworthy aversion to smiling at people that you don't know, maybe caution with strangers, taking off the shoes when you come into the house, collecting the bags and storing the bags in the drawer and not throwing the bags away. These are kind of funny things, but actually, Olesya, for instance, she smiles at people and she's got a great personality, so she bridged the culture. So things that maybe were strange about the culture, she bridges because she's very international, and it didn't become strange to me. Ну, конечно, я, наверное, за эти годы семейной жизни уже много к чему привыкла и уже перестала удивляться. Ну, мне так до сих пор раздражает то, что Питер постоянно опускает крышку туалета. Вот приходите, так раз, крышка закрыта, все время надо ее поднимать, да. То есть для меня это как бы лишнее движение, но похоже, что у них это принято. Вот мой муж, он недавно одел какую-то потертую такую кофту на молнии, которую я ему год назад подарила. Она уже с тех пор полиняла, обносилась. И вот он ее одевает, я ему говорю, слушай, это просто уже стыдно в таком выходить, ну, давай ее уже отложим, одень что-то другое. А он так смотрит на нее, гладит, говорит, ну ты что, вот сейчас, когда она полинявшая такая, это же самое оно, ее ценность просто возрастает, то есть это самый кайф. И реально вот американцы, они такие, вот это мнение о том, что вот американец может идти в каком-то непонятно каком виде и иметь несколько миллионов там долларов на счету, я считаю, что это абсолютная реальность, да, может, потому что вот эти внешние атрибуты, такие средние американцы, они вообще не обращают внимания. Мой муж может абсолютно спокойно после ужина в ресторане вот взять счет, вот ему принесли счет, и он так будет сидеть вот и минуту вот его изучать, то есть что там написано, правильно ли они все посчитали. Сначала мне это раздражало, мне как-то было неудобно. Ну что там так долго смотреть? Ну съели мы там 3 салата и 3 напитка выпили, и там закуску какую-то, ну что? Ну вот у него такая привычка, он тщательно все изучает. Кстати, как бы это смешно не казалось, но он реально часто находит ошибки, что там что-то добавили лишнее или там что-то пересчитали. Вот, может быть, это идет от того, что он долго работал в аудиторской компании, он очень четко проверяет цифры, но я думаю, что это в целом, да, такая практичная черта американцев. Well, first of all, I make a bit of a joke with Olesya that she's amazingly talented at spending money very quickly. I've never seen somebody who can spend money well as quickly as Olesya can. I think that we both like really good things, and we both want to, we're willing to pay for things that are really good. And I support her. I think she makes good decisions by and large. Occasionally I say, maybe that was a lot of money to spend on that particular thing, but rarely does it become a big issue. Like never. Отношение к деньгам у моего мужа очень интересное, в том смысле, что в нем сочетаются вот некоторые вещи несочетаемые. Например, в какой-то мелочи он может сказать, ну надо же, что так дорого стоит, хотя там речь идет о $10 или 12, да, или там он будет проверять какие-то счета и сказать, слушай, вот $5 у нас списали, а за что там они списали, и он будет разбираться, и вот пока до конца он не выяснит, куда ушли эти деньги, да, то есть у него очень ответственное отношение к деньгам. При этом есть
какие-то вещи, за которые он готов заплатить очень много, да, например, вот снимать хорошую квартиру. Мы снимали всегда очень хорошие, большие, красивые квартиры и в Праге, и в Цюрихе, и в Америке. Мы платим просто за эти квартиры, ребята, просто реально бешеные деньги, и я уже иногда мужу говорю, слушай, ну мы можем вообще-то снять и подешевле, и поменьше, если нам нужно, и куда-то переедем, но он прямо говорит, нет, нам нужно много места. Живя с американцами, я поняла, действительно, знаете, они привыкли жить в очень больших пространствах. I think it's important to say, as an expat, right, when you were meeting Russian women, you could see that there were some Russian women who maybe had their eye on a Western guy and they were looking at the money. You know, that was a big concern. I totally never felt like that with Olesya, and I always thought it was about us together and the personality and the connection we had. The material aspect of it was not important. It was never about that, and her family raised her the right way. Я думаю, несмотря на то, что в целом, наверное, в семье я трачу гораздо больше, чем тратит Питер, и мне в целом нужно гораздо, наверное, больше, чем нужно моему мужу, но нас объединяет такое реалистичное и трезвое отношение к деньгам. Да, я, например, из семьи, где мои родители заработали все сами, они просто очень много учились, они очень много работали, да, и поэтому они как бы сейчас живут хорошо. В принципе, такая же ситуация у Питера, он изначально из довольно скромной семьи, но его родители очень много работали, он сам очень хорошо учился в школе, потом поступил в Дюк, очень хороший университет, и, в общем-то, он заработал все свое состояние благодаря действительно собственным мозгам и трудолюбию. Поэтому мы знаем цену деньгам, и мы всегда живем посредством, и он знает, что я не буду просто так спускать деньги на ветер и трачу их на нужные вещи. First of all, it's good that Olesya's parents both speak a decent amount of English, which helps a lot. And then Olesya is really good as a translator, and she's very helpful. But there's something to be said for not having a perfect communication, where if there's things that maybe are complex, you know, we don't actually communicate it. We communicate the simple and important things. Maybe the complex things that aren't even as important don't get communicated. So sometimes ignorance is bliss, I'd say. You know, occasionally you have the issue where the parents from the other side, you know, your in-laws, have a lot of suggestions about all kinds of things from your marriage to how the kids should be raised. First of all, Olesya's parents are great in that regard. They're very, they trust us, and they don't butt in, they don't put their nose in where it doesn't really belong. If there are times when there's some commentary that is maybe instructive or too didactic, Olesya has a way of making the communication at the right level so that there's not friction, and it works out pretty well. У меня замечательные отношения с родственниками Питера, вот, они сразу меня приняли, не знаю, что они там думали, ой, какая-то русская подруга у него, на ней жениться собирается, но когда они меня увидели, они хорошо ко мне отнеслись. Мы, правда, живем далеко друг от друга, мы живем в Калифорнии, они живут в штате Нью-Йорк, поэтому мы не часто видимся, как хотелось бы, но они поздравляют нас все время с праздниками, мы их, и мы встречаемся на каникулы. Единственное, что с ними лучше не обсуждать, это вот русско-американскую политику. Папа Питера, он иногда может сказать, ну вот я считаю, что Трамп, что Путин — это одинаковое зло. А я говорю, я так не считаю. И как бы переключаю тему, потому что, ну, что там обсуждать, кроме как вот поругаться, у нас ничего не получится другого. So I was married once before Olesya for a pretty long time, more than 10 years, and we didn't have kids. Before I got involved with Olesya, I didn't think I was going to have kids. It was a change when I met her, we dated, and I knew she wanted to have kids if we were going to get married. But it was really because of her and the fact that I thought she was so great that she'd be the woman that I would want to have kids with, and that I was also at the right time in my life with everything to say I wanted to have kids. You know, they're great. They're a handful. It's a lot of work, but we do it together as a labor of love together, and it's definitely brought us closer together raising the kids.
Дети — это, наверное, то, за что я больше всего благодарна, за что я больше всего реально люблю моего мужа, потому что действительно я, конечно, знала, что я хочу детей, а вот у Питера была другая ситуация, он на самом деле там лет до 40 прожил с абсолютно с той мыслью, что не нужны дети, можно и без них, и вот эта огромная трансформация, которая в нем произошла, реально для того, чтобы быть со мной, он как бы решился на то, чтобы завести детей, да, это, конечно, огромный шаг. Более того, он очень хороший папа, он очень мне помогает с детьми, поэтому это даже как-то странно представить, что вот он мог бы не быть папой, да. Дети — это огромная радость, это много работы, я, наверное, больше всего постарела и чувствую полный упадок сил именно из-за детей, но мы живем ради них, и это замечательно. Ну и напоследок мы проведем небольшой квиз. Какие русские слова мой муж выучил, живя в нашей русско-американской семье? Breakfast. Завтрак. Strawberry. Клубничная. Клубника. Bread. Хлеб. Mushrooms. Скребани. Грибы. Грибы. Oh my gosh. I think we gotta stop here. Let's go for a walk. Пойдем на Пойдем гулять. Пойдем гулять. Let's go to the beach. Пойдем на пляж. To work. Пойдем на работу. Today's preschool. Сегодня садик. Садик. And to kiss. To kiss. I don't know. Целоваться. Sorry. I need more time with my разговорник. Спасибо, что вы посмотрели это видео до самого конца. Если вы еще не подписаны, то подписывайтесь на мой канал Олеся Винклер и увидимся в новых видео. Пока-пока. Пока. Needed for the volume so you can hear. I want to talk too. You want to talk? How can I talk? I'll do the test for David. Like Don't touch, you talk. Words he knows in Russian. Okay, I want to do. Okay, let's see what David knows.